У зв'язку із внесенням змін в постанову про призначення житлової субсидії з 21 липня поточного року українцям в проміжку кінця серпня і початку вересня буде поштою доставлений комплект документів на оформлення субсидій. Багато славянців вже отримали примірник із заяви на призначення житлової субсидії та інструкцію щодо заповнення. Таких бланків чекають усі, але отримують виключно ті, хто не мав субсидій у минулому році, мається на увазі опалювальний період у проміжку 2014 до 2015 року. Заявление изменений особых не произошло, а изменения коснулись именно декларации. Значит, в разделе первом, пункт второй тепер нужно указывать не только общую площадь, но и отапливаемую площадь жилья. Далі в розділі 2 убрана колонка сумма дохода. Теперь заявитель не указывает общую сумму дохода всех трудоспособных членов семьи, которые прописаны в данном жилом помещении, а указывает только вид дохода и организации или учреждения, которые начисляют эти доходы. То есть это, если зарплата, то это название, на котором работает человек. Если это пенсия, то это пенсионный фонд. Здесь нужно обязательно указать город, потому что некоторые люди переводили свои пенсии в другие города, если они не, не вернули их в Славянск, рядом с названием пенсионный фонд должен стоять город, в котором осталась их пенсия, для того, чтобы мы могли правильно сделать запрос. Если это стипендия, то это должно стоять полное название учебного заведения, тоже желательно с указанием города. И если ребенок учится не в славянске, а в, в другом городе Украины, то желательно написать адрес э, учебного заведения, так как это нужно для запросов. Также внесены изменения в период дохода, который указывает заявитель. Берется доход либо за предыдущий год, 2014 с января по декабрь. Если есть желание у заявителя и членов его семьи, берется доход за 2014 год с января по декабрь. В этом случае справка не предоставляется, только указывается на название вида дохода и организация, которая выплачивается. Если есть желание у заявителя, он может предоставить справки о доходах за последние три месяца перед месяцем обращения. В этом случае справки о доходах предоставляются всех членов семьи, то есть у всех трудоспособных членов семьи, которые прописаны и проживают в данном жилом помещении, должны быть справки о доходах соответственно, если кто-то не работает, этим правом воспользоваться он, семья это уже не может. То есть если есть, один не трудоспос... если есть один неработающий член семьи, остальные все работают, все равно предоставляют доход... все равно пишут доходы, период доходов за 2014 год. В даний час прийом ведеться в порядку живої черги. Пришвидшити процес планується завдяки введенню прийомів по запису. Вже з вересня 2015 року можна буде записатись на прийом до спеціаліста УСЗН, аби отримати роз'яснення та провести процес оформлення субсидій. На сьогоднішній день до нас звернулося уже більше 7 тисяч заявників для отримання субсидії. Це паміма. Тех 10 тысяч, которые э, были у нас в прошлом отопительном периоде, из тех 10 тысяч, 8,5 мы уже обработали. То есть осталось небольшое количество э, заявителей, которые э, не получили свой период перерасчет на летний период, в связи с тем, что не полностью еще собрана информация о доходах, с этим у нас небольшие проблемы, и в связи с тем, что им нужно лично обращаться, если субсидия была назначена по решению комиссии в прошлый отопительный период, или были снятия платежи с членов семьи, которые прописаны, но не проживают. В этом случае тоже автоматический перерасчет не распространяется на такой контингент людей, а нужно людям обращаться лично с заявлением, плюс подтверждающие документы на комиссию они предоставляют, где находится их член семьи, который с ними не проживает. Щодня специалисты у СЗН сотни клиентов. Вирішити проблемы каждого за пару хвилин неможливо. Отже, что наблива один до одного может спростить прохождение процедуры. Я хотела обратиться к жителям нашего города, чтобы они были немножко терпимее к работе нашего управления соцзащиты. У нас контингент э, намного очень сильно увеличился. Э, если э, в прошлом году мы работали тем же самым составом, те, тот же самое количество штат работников у нас. Э, в этом году у нас увеличился за счет переселенцев. И наш э, отдел приема э, занимается не только приемом субсидий, он занимается приемом пособий, также приемом пособий переселенцам и э, все консультации ведет по переселенцам. Поэтому э, не надо огорчаться, если вы вовремя не получили субсидию. Субсидия будет насчитана. Но нужно просто немножко подождать. В связи с очень большой нагрузкой. А вы записаться на прием, чтобы узнать необходимую информацию, можно зателефоновать за наступными номерами. 3 48 або 066 40 78 025.